почему люди предают? Никто не предает. Они просто перестают играть роль, которую ты сам в них придумал. Ты не видел человека. Ты видел образ, который хотел видеть. Ты сам нарисовал маску и влюбился в нее. А потом удивился, что под ней другой. Боль от предательства – это не боль от потери. Это боль от разрушения иллюзии. Ты верил в сказку, где человек будет таким, как тебе нужно, а он просто перестал подстраиваться под твой сценарий. Люди не меняются, они раскрываются. Каждый поступок – это не предательство, а проявление. Ты просто не хотел видеть, кто перед тобой стоял все это время.